Так, всем привет. Это BMW X1, 84 кузов. Вот есть такой вот рулевой вал. И здесь, получается, есть карданчик. Если вот так вот пошатать, он будет слышен шум. Сам прикол то, что здесь у меня карданчики целые, снимал я. Здесь внутри еще есть такой шаровый подшипник скольжения. В интернете наберите и увидите. Обычно он делается. Но еще получается вот там внутри. То есть если провалиться внутрь, сейчас провалимся. Снимаю вот эту обшивку, которая здесь. Здесь у нас есть вот такой вот вал. Вот он. У меня сейчас руль получается максимально вытянут туда. И я вот что вижу. Я вижу вот это вот. Даже не то, что вижу, я слышу. Вот здесь не так сильно ходит, а вот здесь, вот он, люфт есть. И похоже у меня с этим проблема. Тут пластиковая штучка, сейчас попробую. Есть вариант какой? Сейчас измерю диаметр. Штангенциркуль где-то здесь. Где? Штангенциркуль. И фонарик. Очень такой классный фонарик, который 3 режима имеет. Так и вот так вот. Покупал на Алиэкспресс. Что-то за 185 рублей с распродажи. Так. Берем наш штангенциркуль. Каким-то образом замеряем. Все, вот так вот поставил. Смотрим, сколько у нас получается здесь. Получается у нас здесь 21-22. Вот. И сейчас заодно посмотрим, что все-таки у нас там. Ага. Вот это вот, видите, пластиковая получается втулочка. И сейчас вот ради прикола попробуем как-нибудь зафиксировать, чтобы мы... Так. И ради прикола сейчас вот отцеплюсь. Вот. То есть у нас расслаблено. Пока не стал фиксировать. Уже не такой большой. Вот. Фиксирую. Ну, есть какой стук. О, прям. Сейчас отталкиваю от себя вот этот гимнастикой. И нормально так. Сейчас жестко зафиксирую, чтобы... Вот, то есть получается с этой стороны есть такое. Все. Есть вариант какой. Сейчас ставить сюда резиновый шланг, затягивать его хомутами и тем самым его под натяг давать. То есть получается я его сюда фиксирую на эту длину и прижимаю. За счет того, что есть амортизация, и здесь я прижимаю руль, смещения не должно быть. Вот таким вот образом.